Всем привет, с вами Димон, и сегодня вы услышите изначальный припев песни «Да, я мегамонтажер». Кстати, это я. Чего? Получилось очень хорошо, кто не слушал, обязательно послушайте, а иначе зачем вы сюда пришли? Да, я мегамонтажер, сам себе и режиссер, по постановкам я стажер, кто таков, эй? Ну нахер. Еще вы услышите мой голос без обработки голоса и без автотюна. И вот там вот столечко есть, ну, он звучит незаметно. Просто похлопнем. Ну что, погнали? Кажется, это на кухне. Четко. Кстати, кто заметил, тут мне привезли бумажную кнопку YouTube. Да, это удивительно, но такая существует. Ну что, ладно, давайте мы послушаем, как мой звучит голос без автотюна и без обработки. Да, я мегамонтажер, сам себе режиссер, по постановкам я стажер. Кто таков? Эй. Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Это еще неплохо звучит по сравнению с тем, что вы сейчас услышите. Я гляжу прям на монитор. Рендится видос, который должен быть давно. Вот так вот. Опоздал на месяц, опоздал кино. Когда я делал свое кино. Это мерзость. Это реально мерзость. Каждый раз смотрю, эй, на монитор, чё рендится видос, который должен быть давно. Вот так вот. Опоздал на месяц, опоздал кино, когда... Камеру вырубай! Я думаю, вы уже устали вот это чудо слушать, поэтому всем удачи и всем пока.